Привет, дорогой зритель! Привет, любитель красот Башкортостана! Вы смотрите «Башкирские каникулы», и мы наконец-то добрались до Бурзянского района, а посмотреть его просто необходимо. Просто потому, что здесь легендарная пещера Шульган-Таш, здесь волшебные сплавы, потрясающая башкирская кухня. В общем, мы вам покажем то, что нужно посмотреть, а вы затем пройдете по нашим тропам. Короче, по бурзяням. Задача наших каникул – создать личный авторский тур по самым живописным местам Башкортостана. Ну, очень классно. И нам важно выяснить, сколько денег на это потребуется. Это невероятно! Ведущие программы Дима и Альбина выясняют, кто из них потратит на путешествие меньше. И отдохнувший на большую сумму должен будет выполнить задание более экономного. Смотрите, наслаждайтесь, узнавайте республику вместе с нами. Итак, наши каникулы начинаются. Бурзянский район – прекрасный, завораживающий и в высшей степени интересный с точки зрения науки. Знакомьтесь, историко-музейный комплекс «Шульган-Таш» в 2 километрах от входа в пещеру. На большой площади расположилась экспозиция, состоящая из 7 тематических блоков и рассказывает о событиях от Большого взрыва до Каменного века и истории изучения пещеры блестящими учеными. Историко-культурный музейный комплекс Шульган-Таш, который появился в Бурзянском районе совсем недавно. Ультрасовременное монументальное здание, которое позволяет нам познакомиться с историей появления в этих местах первобытного человека, с тем, как наносились наскальные рисунки в знаменитой пещере Шульган-Таш. И, конечно, тот факт, что это здание теперь здесь есть, делает посещение самой пещеры гораздо более пикантным. Ну что, вперед знакомиться с первобытным человеком. Знакомиться с публикой, населявшей территорию современного Башкортостана ранее, предлагают через яркие наглядные инсталляции. А еще можно послушать речь соплеменников наскального художника. Вот примерно так один наш оператор пытается объяснить мне, что он прав. Да-да-да. В январе 1959 года зоолог из Москвы Александр Рюмин впервые обнаружил древние изображения животных в пещере Шульган-Таш. Находка ученого сделала ее знаменитой на весь мир. Первооткрывателю посвящена отдельная экспозиция. Проходим в самый большой зал, и здесь нам открываются труды тех, кто сделал пещеру более доступной и понятной. Теперь можно видеть, как устроена пещера, насколько она большая и как сложно ее изучать. Флора и фауна Шульган-Таша, останки древних животных, орудия труда нашего старинного предка. Есть экспозиционный комплекс, посвященный археологическим находкам, следов ритуальных практик. В качестве экспонатов представлены костные останки человека, бронзовые орудия и керамический материал. Можно часами изучать потрясающие экспозиции музея. Знаете, что самое удивительное? Мы говорим о наскальной живописи, но здесь не только наскальная живопись. Здесь и история появления в этих местах первобытного человека. Да. Вообще музей дает понять, кем был тот человек, который рисовал в пещере, и вообще с какой целью были оставлены рисунки, вообще для чего рисовали, кто рисовал. Вот, получается, вот здесь можно найти ответы на те вопросы, за которыми охотились, можно сказать, ученые на протяжении нескольких десятков лет. Ну, по сути, рисунки делали люди, у которых было чуть больше волос, чем у нас. Они были чуть меньше, чуть менее образованы, наверное, да, но руки и ноги те же самые. И вот мы сейчас подходим к этим рисункам. Ну, понятно, что это копия. Это стопроцентные копии. Факсимиле были изготовлены во Франции. Здесь соответствие идет до 1 миллиметра, тон в тон. И перед тем, как сделать данные копии, были сделаны неоднократные лазерные сканирования, благодаря чему здесь точность идет такая вот доскональная. А если, допустим, я захочу что-нибудь такое сделать, есть такая возможность здесь в музее? Здесь в музее можно попробовать сделать краску, как древний художник, и попробовать порисовать пальчиками. И за это вам ничего не будет. Ну, не на этой стене, конечно.
Скажу очевидную вещь. Удивляет контраст. Среди заповедных земель в колыбели первых людей появился невероятный музей. Мирового уровня. Браво! Свой тур по Бурзянскому району я решила начать с заповедника Шульганташ. Музейно-экскурсионный комплекс. Большой прогулочный маршрут. Говорят, что здесь есть музеи, пасеки. Чем радуют туристов? Это замечательное место. Покажем. Шульганташ – государственный природный заповедник в Башкортостане, имеющий федеральный статус. Расположен в западных предгорьях Южного Урала в горно-лесном поясе в пределах Бурзянского района. Упоминается в башкирских эпосах и легендах. Здесь разнообразный животный и растительный мир, впечатляющие скалистые массивы, за вершины которых цепляются кучерявые облака, а по территории заповедника протекает река Белая. Счастлив был Шульген со своей молодой женой. Забыв обо всем на свете, жили они во дворце падишаха. Урал-Батыр. На Диму похож. Заповедник Шульганташ входит в состав комплексного биосферного резервата Башкирский Урал, который является кандидатом на включение в список объектов всемирного наследия ЮНЕСКО. Эти живописные места вызывают восторг, идеально, если вы любуетесь с высоты птичьего полета или вершины горы. Заповедником эти волшебные места стали благодаря бурзянке, чистокровной аборигенной популяции медоносной пчелы. И это место – первая в мире зона, охраняющая диких пчел. И как человек, который не боится пчел, отправляюсь к ним навстречу. Бортничество – историческое ремесло башкирского народа, которое сохраняется и по сей день и позволяет нам насладиться тем самым диким медом, прославившим нашу республику. Добыть его очень непросто, требует сноровки и мастерства. Чем славится Бурзянский район? Конечно же, медом. Не простым медом, бортевым. И здесь, в заповеднике, всем туристам демонстрируют работы бортевика, потому что здесь есть свои борти, своя пасека. Альхамагай, здравствуйте! Ассаламу алейкум. Я дошла до вас. Ребят, Халля рейбат? халдар ребят. Мана сулук кара берип атамайлы, балы бар мекен деп. Бар ма бала? Бал бар. О! Ну, меня не ужалят? Нет. Нет? Безопасное у меня место, да? Да. Ну ладно. Вот, посмотрите, пожалуйста, вот. Ух ты! Это они сами свили, да? Да. В этом году вот заселился, вот смотрим, проверяем. Новая семья, да? Да, новая семья. Альхамагай, мед капает. Да, мед капает. Ой, а когда можно будет попробовать? Пока Только- нельзя, да, не созрел, Не созрел еще, вот жидкий мед еще. не запечатанный. Да. И каждый раз вы так лазите на верхушку дерева, чтобы проверить? Да, мед собрали, нет, вот смотрим каждую неделю сейчас. Ну, вы в хорошей физической форме. Конечно. Альхамагай, я не знаю, как вы так терпите, чтобы пальчик так не подержать и не облизнуть. Или вы уже наелись медом?
А там так же много пчел, как в уле, или поменьше? Также, Ой, чтоб я поймала, что ли? конечно. А если я не поймаю? Опа. Поймала! Это самый вкусный мед, который я когда-либо ела. Тепленький, сладенький. Надо бежать отсюда, пока хозяева за медом-то не пролетели. Будешь? Мед прямо из Борти – это нечто волшебное. Вы такой мед можете попробовать только здесь. К слову, сюда по осени организовывают медовые туры, когда можно и посмотреть, как его собирают трудолюбивые пчелки, и запастись на зиму сладким десертом. Да, приехать сюда нужно просто, чтобы прогуляться и погрузиться в легенду об Урал-Батыре. До определенного момента пещера Шульганташ пополнялась наскальной живописью. Но то был человек современный, и понять его можно, рисовать-то хочется. Но все же лучше в специальных местах. Ну а сейчас мы с вами попробуем сделать ту самую краску, с которой были нанесены рисунки. Для этого мы с вами возьмем уже готовые минералы. Это обожженный, получается, бурый железняк. Вот он в таком виде, крупный. Вот это все надо измельчить до состояния муки, примерно до вот такого состояния. А, то есть это одно и то же, просто измельченное? Да, это измельченное, это вот в таком вот виде. Так. Я думаю, что будет правильнее, если вы сами попробуете. Конечно, это мужская работа. Так, вот этим камнем, судя по Да. всему, да? Как тут, бить надо или давит обычно? Слушайте, а я вам скажу, что не так просто быть первобытным человеком. Просто все летит Ничего страшного. к чертям. Короче говоря, похоже на растворимый кофе. Ну, все по цвету. Я нашему оператору предложу. Дружок, хочешь кофе? Ну, думаю, для нашей стены будет достаточно. Для нашей стены будет достаточно, тем более, что эту стену в ближайшее время снесут. И мое художество вряд ли останется. Нет, они у вас останутся. Потом вы сможете посмотреть ВКонтакте в группе, в да, группе ваши ВКонтакте, произведения. Очевидно. Слушайте, ну у вас там столько лайков будет. Мой оператор, мама прокомментирует на это. Обязательно. Так, ну вот, в принципе, ага. Тогда можно брать всю эту краску. Прямо отсыпаем, да? Да. Раньше добавляли животный жир, но сюда мы жир добавлять не будем. Ну, потому что это нужно быть терпимыми к животным. Да, мы добавим просто водичку. Водичка. И будет у нас готовая краска. Так, я сейчас покажу, да? Вот смотрите, до какой степени я измельчил. Вот. Крупная фракция тоже есть, но чтобы показать, вот, что лучше мелкой. Так, дальше. Добавляем немножко водичку. Добавляем водичку. У вас очень красивый маникюр. Спасибо. Пальчиками все это перемешиваем. Маникюр у вас, кстати, это не из этой краски. А, пальчиками вы имеете в виду, Да, да? можно пальчиками. Так. Так. У нас слишком жидко получилось. Давайте добавим еще немножко готовой краски. Выбирайте потом самое для вас красивое место. А место на стене? Да. А я выбрал уже. Хорошо. Мы закрасим надпись Элвин Грей. Попробуйте. Так, ага.
Все, краска готова. Все? Конечно. Ну, я могу дать вам вот этот кусочек. Нет, нет, нет. Я-то думал, что это гораздо сложнее. И прямо кисточкой, да? Ну, вы можете рисовать пальчиками. Раньше рисовали пальчиками. Так, ну, слушайте, вы абсолютно правы. Ведь раньше не было кисточек. Это же... Раньше были кисточки, их делали из шерсти животного, но большинство рисунков в пещере нарисовано именно пальцем. Но при этом первобытный человек, конечно, животное не уничтожал. Он ножницы, тогда ножницы, тогда уничтожал. Пойдемте. Здесь, да? Отлично. С буквы «Б» вы поняли, что что-то пошло не так. Ба. Ш. Ки. Но сейчас мы должны нарисовать мотороллер. А в силу того, что я забыл, как выглядит мотороллер на нашем логотипе, я попросил нашего режиссера, уважаемого, хоть 2 минуты помолчать и стать ко мне спиной. Так. Лучшая работа в этом помещении наконец закончена. Музей Шульганташ целый год ждал моего появления здесь. И как вы видите, конечно, получилась блестящая работа. Наркес, спасибо вам за то, что вы сказали мне то, что я сейчас проговорил. Что это лучшая работа, что это... И спасибо вам за то, что дали побыть в какой-то степени первобытным человеком. Пожалуйста. Каждый желающий может стать первобытным человеком. Каждый желающий, кроме нашей команды, потому что лучше уже, ребят, никто не сделает. Последний пункт моей прогулки по заповеднику связан со всеми легендами и преданиями башкирского народа. Пещера Шульганташ – сказочное место, которое привлекает всех туристов. Пещера Шульганташ, пожалуй, одна из самых известных на Урале. Загадочное место, которое упоминается в мифах и легендах. Здесь все пронизано таинственностью. Кажется, в любой момент может случиться что-то необычное. Здесь природа особенно живая, и все ее обитатели более свободны и приветливы. На протяжении долгих лет пещера именовалась в научной литературе как Капово, и только в последние десятилетия вернула свое древнее название. Возраст этой уникальной, одной из крупнейших на Урале карстовой пещеры около 1 миллиона лет. И рассказать о пещере я попросила Раяна Ахмедянова. Ну что, вот мы у входа в пещеру. Что будем смотреть, что вы нам покажете? Мы сейчас посмотрим туристический маршрут пещеры Шульганташ. Может быть, посмотрим что-то еще, поэтому давайте сразу переоденемся и пойдем. Так вы меня не пустите. Да, нужна спецодежда, потому что, во-первых, будет холодно, во-вторых, скорее всего, испачкаетесь. Ну все, тогда утепляемся и Пойдемте. вперед. Погружаемся в таинственную темноту, в мир Шульгена. Эти каменные стены хранят в себе столько всего, страшно даже представить. Для чего сюда приходил первобытный человек? Прятался от зверя, приносил жертву богам, устраивал свой быт? Версий много. Для ученых это действительно место работы, но нам, туристам, сложно представить, каково было приходить сюда первобытным людям без источника света и специального снаряжения.
Давайте предлагаю на этом моменте посмотреть, подняться на второй этаж к оригиналам рисунка. Как раз-таки можно будет ознакомиться с некоторыми результатами экспедиции этих и посмотреть на рисунки. То есть мы сейчас покажем всем зрителям башкирских каникул оригинальные рисунки, наскальные рисунки пещеры Шульганташ. Да, то, что находится за решетками, куда массовый туризм запрещен. Почему мне кажется, что там наверху кто-то есть? Здесь постоянное такое ощущение, особенно когда идешь один. И пещера же это здесь своеобразная акустика. Например, могут быть слышно звуки там от туристов, например. Даже может дойти до совсем дальних залов какие-то. А вы ходите сюда один? Бывает, да. Не страшно? Нет, это работы в основном, если в ближней части каких-то, если работы приходится. То есть здесь наверняка никого нет, кроме людей? Да. Сюда туристов не пускают, чтобы сохранить рисунки для дальнейшего изучения. Страшно? Уже нет. Скорее, интересно. Мне вообще, знаете, интересно, для чего люди приходили в пещеру? Первобытные люди же, они не жили здесь. Да, здесь, судя по археологическим раскопкам, люди не жили, а приходили периодически, проводили сколько-то времени и уходили. Ну, наверное, пещеру можно сравнивать как, можно сказать, что это было каким-то святилищем, потому что, судя по рисункам, да, можно сравнивать как с иконами в храмах. Вот, то есть это как божества, которым они поклонялись, да, потому что, может быть, это еда и источник жизни, когда пропитание, или просто украшение. Но сейчас уже судить или как-то... Найти правильный ответ уже невозможно. Уже сложно, да. Сапожки прилипают, не дают скользить. Ну, где-то хорошо скользят они, чтобы где нужно упасть. Это место называется вестибюль. Это у нас арка и дальше зал рисунков. Причем зал рисунков – это единственный зал на втором этаже, где есть изображения. То есть мы уже доходим до тех самых знаменитых изображений. Изображений эпохи палеолита. Которые привлекли интерес и внимание ученых со всего мира, да? И ученых, и туристов. Ну, находясь здесь, конечно, дух захватывает от одной мысли, что эти рисунки были сделаны сколько лет назад? Очень-очень Минимум давно. 15 тысяч лет назад. Да. Непонятно, при каких обстоятельствах, чем и как они сохранились. Ну вот мы здесь видим мамонта и мамонтенка, да? Ну, можно догадаться. Да. Там бизон. А вот это пятнышко? Это пятнышко тоже мамонт. Красный мамонт, создается впечатление, что он полностью закрашенный, но там гидрологические условия такие, что со временем краска просто подтекла немножко. Но когда ты смотришь и понимаешь, что это оригинал, да, эмоции, конечно, совершенно другие. Пещера Шульганташ известна во всем мире, и, к сожалению, эта слава оказалась губительной. Многие рисунки потеряли былую яркость. Нарушение микроклимата так сказалось на качестве изображений. Еще одни рисунки, да, здесь отличаются от тех, что мы видели? Да, это восточное панно. Его можно назвать, наверное, визитной карточкой пещеры Шульганташа, потому что, ну, самое известное везде вот эти изображения, и он, наверное, самый красивый из них. Но я узнаю здесь лошадь. Да, изображение лошади,
Сверху изображение мамонта, пониже идет носорог. Здесь необычайная энергетика, и если вы хотите познать красоту и прелесть Башкортостана, внесите посещение пещеры в свой план на ближайший отпуск. Всем привет! Начинаем свой рум-тур. Турбаза Капова Тур. Первое, что мы видим, это санузел. Такой деревянный, простой. Ну и спальная зона. Так, все очень крайне просто. Вид на скалы. Насекомые там что-то стрекочут. Так и живем. Всем доброго вечера. Остановиться я решила в туристической базе Акбузат в гостевом домике, в котором у меня будет свой номер. Смотрите, это общая комната, там кухня, здесь у меня соседи, ну а здесь живу я. Так, шкаф, небольшой уютный санузел. И смотрите, какая красивая комната. Какая красивая, уютная, специально для меня. Всем хорошего вечера. Привет, Альбин. Привет, Дим. Ну как, процесс твоей бурзинизации проходит успешно? Слушай, более чем. Сейчас, например, сижу на берегу Агидели, пью чай из башкирских трав. Короче говоря, получаю удовольствие. А ты как? А я, между прочим, одна из немногих видела оригинальные рисунки в пещере Шульганташ. Слушай, классно. Ну хорошо, давай. Добрых снов тебе. Тебе тоже спокойной ночи. Бурзянский район прекрасен и на закате, и на рассвете. Эти места можно увидеть на открытках, и побывать здесь нужно обязательно. Каждая скала имеет свою легенду, и вся эта красота вдохновляет на творчество. Именно здесь хочется стать истинной башкиркой, облаченной в национальное украшение. Башкирские женщины всегда были модницами. Кольца, накосники, ну, конечно же, нагрудники, самые популярные вот такого формата. И делали они их сами, не заказывали, не покупали, а всегда своими ручками вышивали себе замечательные украшения. Здравствуйте. Вы прямо здесь делаете нагрудники? Здравствуйте. Нет, да, я дома делаю, но Дома здесь делаете? как бы на выставку пришли. А эти работы у вас продаются, да? Да, Научиться хочу. Научите? конечно. Здесь прям будете учить? Нет, наверное, лучше дома сидеть, это в спокойной обстановке. То есть идем к вам домой и учимся делать нагрудники? Давайте, я вам покажу, научу. О, это же моя мечта. Спасибо большое. Напросилась я в гости к Савия Апай. Савия Ахметьян, это ваша рабочая зона, где вы создаете эти все красивые шедевры, да? Да, я люблю вот на этом столе работать. Так, что я могу попробовать сделать, чтобы никак не повредить саму работу? Вот, пожалуйста, сейчас вы же хотели научиться. Да. Вот, двумя иголками работаю. На одну иголку, вот я набрала бисер, Мгм. вот это каждую бисерину мы прикрепляем. Вот так держим. А, и прошиваете саму нитку, Да, саму нитку прошиваем. Так. Вот это держим, а это вот оттуда берем, другой рукой вот так. Угу. Так, надо приловчиться же. Да, отлично, вот так. А кто вас научил это делать?
Это у нас мастер-класс проводила. Это в Сибае была мастерица Асия Ганиуллина. Есть такая мастерица, Вот, да. она вот приехала, я уже на пенсию собиралась, она приехала, нас всех научила. Ох, приятная процедура, требующая терпения и внимательности, но успокаивающая и вдохновляющая. Спасибо вам большое за такую красоту, за умение зашивать бусинки на нагрудник. Я надеюсь, что я все-таки себе тоже когда-нибудь смастерю. Конечно. Какие ваши годы? Спасибо большое, спасибо. Река Белая – главная водная артерия Республики Башкортостан. Воспетая поэтами, ставшая жизненно важной для целого региона. И потрясающая река для неспешного, дикого, приятного сплава. Здесь она далеко не такая полноводная, как в районе столицы республики. Если вы оказались в Бурзяне летом и не сплавились по реке Белой, считайте, вы не были в Бурзяне. Мне кажется, что это банальное глумление над здравым смыслом. Категорично согласен. И тем не менее, будем сплавляться. Здравствуйте. Здравствуйте. Дмитрий. Урал. Урал. Как у вас красивое имя. Урал, я могу попросить вас об одолжении? Да, конечно. Поплаваем. Поплаваем, да. Головной убор обязательно. Хорошо. Футболки, шорты и на ногах сланцы. Может, без вот... Все равно я их должен вам выдать. Я его взял и передал. Ну что, поплыли? Вот это. Шляпу-то снимай. Снимай. И сланцы. Ну что-то никогда босиком не снимал. Давай. Нога как у Золушки. Все, я готов. Сплав по территории Бурзянского района – один из основных видов активно-пассивного отдыха. Да, периодически нужно грести, но все как-то спокойно. А виды-то какие? Скалы, чистейшая вода, прекрасная флора. О, водичка такая, знаете, не то что парное молоко, но очень классно. И с учетом места, где мы остановились искупаться, и вообще всего Бурзянского района чувствую себя древним башкиром, который, знаете, после такой серьезной охоты на медведя решил охладиться, искупаться в Агиделе, вот с такими видами. Жалко, здесь не глубоко, я себе все там исцарапал. Ну, классно. Орел летает. Слушайте, ну я вам скажу, такая ведь эта история непростая грести. Мой коллега Дмитрий Губерниев с одного телеканала, он же бывший спортсмен, который занимался греблей, и он же мощный. В общем, если я решу подкачаться, я к вам на лето, наверное. Да. Гидом. Ага, нам такие нужны. Сейчас у нас будет маленький грот. Ага. Самое удивительное то, что там растения растут вниз головой. То есть много думал, почему они так растут. То есть они на самом деле солнечные лучи получают от отражения воды. Поэтому они обманулись и
растут вниз головой. Я даже сделал так, чтобы женщины смотрели на меня и говорили: это мой идеал. Можешь? Мы продолжаем наши потрясающие бурзянские каникулы. Река Гидель, скальные массивы. И мы вдвоем. Очень романтично. Давай, Дима, Ага. гребем, топим весло в воду, а не мешаем чай. Хорошо. Как истинный гребец, вот так вот. Тут пчела какая-то бурзянская на меня напала. Что, у нас конечная станция? Станция метро Шульганташ. Шульганташ. Таких у вас, как я, еще не было. О. Спасибо. Ага. Ой, на этом у нас и закончился наш сплав. Шикарный сплав. Еще приеду. Приезжайте. Поедешь со мной? Конечно. О! Слушай, Альбин, ну умеешь ты, конечно, места для встреч выбирать? Конечно, это же крылатый конь Акбузат, который, между прочим, вышел вон из того озера. Ты должен знать такие вещи. Я знаю такие вещи, конечно. Но мне важно знать и другое. Сколько я потратила? Конечно. 5300 рублей. Что же это такое-то, а? Ты вообще отдыхаешь, нет? А ты сколько потратил? 11 650 рублей. Нехило ты побурзянил, Дмитрий Олегович. Не умею, да. Ну что, ты узнал, как жил первобытный человек? Конечно. А как охотился? Очевидно. Как огонь добывал? Но Вот это и будет тебе моим заданием. Добыть огонь первобытным способом. Альбин Фаритовна, я на всякий случай напомню, 21 век есть спички, зажигалки, в конце концов. Это слишком просто. Ну хорошо. Это были башкирские каникулы. Пока-пока. Знаете, Альбина думала, что она меня как-то в неловкое положение загонит, да, когда предложила мне разжечь костер. А я это делаю элементарно. Начинаем. Смотрите. Крутим, крутим. Крутим, крутим. Я чувствую, жар уже пошел. Сейчас пойдет. Сейчас пойдет огонь. Вот чувствуете? Вот и пошло, и пошло. Сейчас загорается костер.